Здравствуйте, у нас сегодня обзор на аккумуляторную болгарку от фирмы Stars ST125 в таком прекрасном кейсе. Вот так открывайте. В первую очередь, что вы видите в комплекте? Инструкцию. 3 диска под металл 125 в подарок. Ключ от болгарки, защитка, ручка. Идет вот такие прекрасные батарейки с индикацией. Смотрите, подсветка. 48 вольтовый, 4,5 ампера. В комплекте вот 2 батарейки, сама зарядка, быстрая зарядка, вот хорошая, вот быстрая заряжает, качественная. И сама вот болгарка в таком прекрасном дизайне. Ручка идет резиновая, корпус пластмассовый, а голова идет железная. Вот. Смотрите, как она работает, болгарка. Вот. Трехрежимная. Вот. Разъем идет макитовский. Так что максимально заказывайте. Очень качественный товар. Даем гарантию.